это интернет-магазин Сегодня я хочу вам представить витамин С 250 миллиграмм от компании 21 век. Такая бутылочка. На ней с одной стороны есть описание продукта, сколько содержится в одной таблетке. Вот мы сейчас читаем. Витамина С в форме аскорбиновой кислоты содержится 250 миллиграмм. Это 417 процентов от суточной потребности. Это суточная потребность Естественно регламентируется В Соединенных Штатах Америки У нас она немножко иная Могу сразу сказать, она меньше Неизвестно почему конечно. И кальций э В форме кальция карбоната 140 мг Это 14% от суточной потребности Все Также есть Указаны другие ингредиенты Мы можем сейчас это прочитать. Это целлюлоза карамелоза натрия, стериновая кислота, диоксид силикона и стеарат магния. Также здесь они пишут, что витамин С это важный антиоксидант, который помогает нейтрализовать свободные радикалы, которые разрушают клетки. Также витамин С поддерживает здоровье иммунной системы. Здесь также есть инструкции по применению. Мы видим то, что производитель пишет принимать одну таблетку в день с едой и для максимального результата принимать с едой и не превышать норму, указанную в инструкции. Также здесь есть предупреждение, что хранить подальше от детей. И так далее и так далее. Вот мы сейчас ее вскрываем, смотрите, здесь она не запаянная, но когда мы открываем, здесь у нас есть защитное колечко, мы его открываем и таблеточки белые, немножко желтоватые. Вот этот наш витамин С, вот их здесь, здесь только. И теперь мы можем закрыть, открывать и спокойно использовать. Удачного использования, будьте здоровы.